Комедія – жанр, який ніколи не застаріє. Тому і не дивно, що сіткоми – досить популярний жанр сучасного кінематографа. Невеликі серії тривалістю близько півгодини, сюжет яких розгортається за рідкісним винятком в одній і тій же затишній обстановці, мають викликати сміх, посмішки та симпатію глядача. Не дивно, що цей продукт виходить цілими сезонами. А яскраві неординарні персонажі, кожен з яких має неповторний характер, запам'ятовуються надовго. Він вважає себе різноплановим актором, але комедія – його найсильніша сторона. Актор театру і кіно Дмитро Соловйов. Добрий вечір. Добрый вечер. Где это вы такое вычитали? Вичитала в інтернеті. Сьогодні ж інтернет – це в нас такий, знаєте, інтернет-ресурс, де є все. Навіть, можливо, те, чого ви самі про себе не знаєте. Да, я такое говорил, помню, было. Ви ще сказали, до речі, в тому інтерв'ю, що якраз в комедійних ролях вас використовують найбільше. Да, но я этого абсолютно не стесняюсь. Я считаю, что это моя сильная сторона, и это хорошо, и это работает на меня, на мое актерское развитие именно в этом жанре. И почему бы нет? Ну, зазвичай буває так, що актори, які працюють в комедії, хочу зробити таку ремарочку, що це, до речі, дуже складно. Змусити глядача і слухача сміятися. Да, я вам скажу, когда я закончил институт, я был уверен, что я буду играть все. Я разноплановый артист, и даже меня больше тянуло в драму. Вот. А как-то я попал на кастинг одного из шоу комедийных. Я вообще не был связан ни с КВНом, ни со стендапом. Для меня это как-то было так чуждо. Ну, вот я думал, это все на втором плане. Вот. Я попал в это шоу, и как раз один из продакшенов, они мне помогли увидеть во мне артиста комедийного. Вот. И потом я начал раскрываться и понял, боже, это ж мое! Вот. Ну и стал от этого кайфовать. Ви зараз говорите за скетч-шоу? Сыши-шоу? Нет, до этого было еще несколько скетч-шоу, сериалов у нас и за границей. В той стране. Да. Это еще было все до конфликта, до войны. Вот как раз вот эти люди мне и помогали раскрываться как артисту комедийному. И потом уже появилось сыши-шоу, позже появилось, где я себя прям чувствовал как рыба в воде. Но первый сезон мне категорически не нравится. Об этом знают все. Вот. Видимо, потому что я начал работать над образом чуть-чуть не в ту степь. Во втором сезоне я уже исправился. В третьем еще лучше. И вот будет новый сезон. Он будет выходить чуть-чуть в новом формате. Съемки будут в новом формате идти. Надеюсь, с ноября месяца мы начнем. Вот. Но пока что больше ничего сказать не могу. Вот это будет сюрприз такой. Новий формат сыши-шоу. Ви ще не сказали, що ви над персонажем працювали не в ту степь. Да, що це означає? Ви якось робили щось своє не по сценарію? Я его делал слишком одноплановым. Вот там он был выписан, что он такой быдло-боксер. Вот я играл, что он тупой, он быдло, он ничего не понимает. И никакой комедии в этом не было. А потом я начал вносить искренность, какое-то отношение к жизни, к женщинам. Он стал более сентиментальным, он стал умным. Вот я как раз уже говорил очень много раз, что на самом деле Тайсон, он умный. Просто он говорит умные вещи только тогда, когда это действительно очень нужно всем. То есть он все время молчит, а потом выдает прямо умную мысль. И все, чувак, ты умный, оказывается. Вот. До речі, не є секретом, що ваш персонаж Тайсон дуже популярний. Ну, наверное, я это называю побочный эффект профессии. Не боїтеся, що станете заручником цієї ролі і вас будуть сприймати тільки як Тайсона? Я не боюсь этого. У меня есть еще несколько проектов, где я играю совершенно разные образы, отличающиеся от Тайсона. Вот. И поэтому я этого не боюсь. Единственное, вот почему именно Тайсон, я считаю, очень популярен, потому что это действительно хороший, качественный продукт.
и у него очень много повторов. Много раз его показывают, и я считаю, что это хорошо. Вот. Зритель, большое количество украинского зрителя, даже за рубежом, в странах СНГ, знают, что такое суши-шоу. И это очень Якщо, хорошо. якщо говорити в цілому про сіткоми, цей напрямок в кінематографі, як ви вважаєте, чому сьогодні він такий популярний? Я не могу сказать точно почему, но, наверное, потому что это направление, жанр, в котором мы играем, тему, она очень близка как раз молодежи. У нас очень много фанатов как раз. Вот это школьники, студенты. Ну, Орієнтовно на молодь. наверное, им интересно, потому что мы показываем жизнь улиц, но чуть-чуть добрее. То есть, как нас называют, мы сказочные гопники. Если обычные гопники в жизни, они отталкивают, типа, иди сюда, быдло. А мы такие, ну вот, у нас это есть, но мы люди. Мы в первую очередь люди. Поэтому, наверное, это и притягивает. Коли ви побачили сценарій суші-шоу перший, да, і вам запропонували роль Тайсона, коли ви зрозуміли, що це той самий персонаж, якого вам буде грати легко, комфортно, безпроблемно? Не то чтобы легко прям. Я считаю, что в каждой работе, если отдаешься полностью, есть некоторые сложности, то есть, которые надо проходить, преодолевать и потом делать эту, в конце концов, работу хорошо. Я попал на этот проект в последний вагон, можно сказать. Был очень большой кастинг на Тайсона, на Цезаря. И наш продюсер проекта Слава Дергачев вспомнил вдруг, что я у него играл в одном из пилотов боксера. Вот даже где-то это видео есть, я хотел бы его выставить. Вот, где-нибудь. Я спрошу у Славы, можно ли это сделать. Как раз вот, видимо, с тех времен, с того момента и начинался кастинг на Тайсона. Потом он вспомнил, что Димка Соловьев, он же у меня играл этого боксера. Я приехал на кастинг с Капой. Вот. Играл такого тупого боксера. Но всем почему-то очень понравилось. И мне просто этот образ уже был чуть-чуть близок, потому что я это делал в пилоте, в том вот. Ну, потом я начал его развивать и делать и для себя, и для зрителя более интересно. Ти знаєш, в одному з інтерв'ю, передивляючись одне з твоїх інтерв'ю, я почитала коментарі, що пишуть твої прихильники, і от один з них мене просто не те, що вразив, а так зачепив. Вбив. Ну, можна і так сказати. Дуже незвично дивитися і сприймати вас, Дмитре, коли ви розмовляєте нормальним голосом, а не голосом вашого персонажу. Ну, это не ко мне больше вопрос, это к Феликсу Аброскину, к моему другу, люди очень удивляются, что он в жизни говорит нормально. Там в сериале, что он же Тайсон! Вот. Да, ну, вы слышали, да, наверное? Так, ну звісно. Да, а в жизни у него голос совершенно нормальный. Так что я считаю, что мой голос в суши-шоу и в других проектах ничем не отличается от моего голоса в жизни. Ну, разве что я там, может, где-то играю с тембрами. Ну, нічого такого, нічого сложного. Одна актриса, яка сходила на кастинг одного з скетч-шоу, коли почитала сценарій, сказала, що це примітивно. Пусть, если ей комфортно где-то в Що це другом повний месте, примітивізм. как хочет. Пусть идет, куда хочет. И если она там работает в 100 серийках, и ей там комфортно, почему нет? Нет, это просто жанр, отличающийся от всех. Он более легкий. Кому-то он интересен, кому-то нет. Это дело вкуса. Так что это ее выбор, и что ее за это осуждать? Пусть. Сьогодні активно розвиваються такі жанри направлення в кіно – це серіали. Такі мильні опери. Опери. Да. От якщо вам запропонують. Було. Було? Було, я думаю, що буде. Почему нет? Это наша профессия, и мы должны себя реализовывать, и зарабатывать туда, где нас зовут, и там, где нам будет комфортно и интересно. Если это интересная роль, даже в мыльной опере, вот
как вот еще говорят, штамповка. Но если это интересная роль, то я только за. Свого часу дуже багато молоді хотіли стати акторами. Більшість вважає, що акторство – це таке вічне свято, це зйомки, це покази, допрем'єрні покази, вечірки, паті. Це так? Я просто хотел стать актером и все. Нет, я хотел стать клоуном, когда был еще очень маленький. У нас, если знаете, такой есть... Когда-то он был шаманом, его зовут Эдрис Казими, это владелец одной из крупных турфирм в Украине. Когда-то он приехал в Украину, я не помню откуда, он откуда-то из восточных стран. Он приехал в Украину, он шаман тогда был, и он у моего отца в стомат-клинике арендовал кабинет, там, чтобы людям помогать, там, вот они к нему приходят, обращаются, и он решает их проблемы. Вот. И нам с братом он нагадал, что я стану артистом, а брат станет стоматологом. Так и случилось. Ну, как бы я на какое-то время об этом забыл, и потом мне мама с папой об этом напомнили. А вот ты помнишь? Я говорю, не помню. А вот так вот было. Я себе не строил никаких иллюзий, чтобы там сниматься в кино, стать там известным. Конечно, наверное, это приятно каждому мечтающему об этом. Но никогда бы не подумал, что так все случится, вот, как говорится, все своим чередом. Я думал, что это что-то вот из разряда невозможного. А как-то так вот цепочка, петелька, крючочек, так вот оно и случилось. Вот. Наверное, мне очень повезло в жизни. Я считаю, что каждому актеру, который состоялся в своей профессии, ему в первую очередь везет. Это везение. Потому что если говорить о нашей школе актерской и американской, то они совершенно разные. Ну, если так уж говорить очень банально и примитивно, кто они, а кто мы. Не думали ще поїхати за кордон? Там попрацювати? Голлівуд? Ну, Голливуд, да. На пагорби? Да, да. Наверное, это мечта. Но мечтать мало, надо для этого что-то делать. Пока что я для этого не сделал ничего. Вот. А в ближнее зарубежье меня звали на кастинг один. Более того, я даже его прошел. Это один из крупных таких СНГшных сериалов. Вот. Но в последний момент там, в общем, в конце концов я отказался. Чому? Вот. Я решил, что, наверное, это будет неправильно в нашей ситуации, которая сейчас у нас в стране. Неправильно по отношению к людям, которые смотрят на меня на экране и в театре. Хотя я всегда считал, что искусство не должно иметь отношения к политике, но в последние 5 лет это слишком взаимосвязано. Вот я считаю, что у нас, тем более, когда случился этот конфликт, он пошел на пользу искусству в Украине. Мы стали больше снимать, мы стали больше делать нашего продукта. И это хорошо. Так что у нас есть больше шансов реализоваться здесь. Актерам легче получить главную роль теперь. Потому что все время же оттуда везли, оттуда. А сейчас вот, чувак, пробуй, пытайся. Ну, не секрет, що наші сусіди приїжджають до нас знімати своє кіно. Да. Я даже... Бо в нас це дешевше. Дешевше. Я не скрою, я снимался недавно в русском проекте. Был у меня с актерами из России. Но мы о политике с ними не говорим. То есть даже не спрашиваем ни мнения, ничего, потому что это чревато прежде всего для них, находясь у нас на территории. Ну, у нас дуже багато акторів театру і кіно відомих, у яких непохитна громадська позиція, які про це говорять і допомагають воїнам АТО. Воїнам АТО, да.
Такі як Зюбіна, Рима, Зюбіна, Ада Роговцева, Ада Роговцева, Сергій Притула, Ахтем Ахтем Сейтаблаєв. Сейтаблаєв. Да і, ну, їх дуже много. Очень много. До речі, він Спасибо виграв большое їм за пітчинг. це. І ось нещодавно вони ж дознімали фільм «Кіборги». Да, кстати, вышел вчера их первый тизер. если вы Тізер, видели, так. да. І це говорить про те, що держава почала більше опікуватися і фінансувати українське кіно. Да, да. Театр, кіно. Що вам ближче? И то, и другое. Это вещи очень разделимые, совершенно разные. И актер должен быть в форме всегда и в театре, и в кино. Вот. Я работаю, кстати, в Киевском академическом театре «Колесо». Играю там очень много спектаклей. Всех приглашаю на открытие сезона. 25 числа мы открываем сезон спектаклем «Шантропа». И хочу еще... Ви там граєте. Да, я там играю. И хочу всех еще пригласить. Это реклама на центральном канале страны. Хочу всех пригласить на спектакль «Шикарная свадьба» 7 октября в Доме офицеров. Це прем'єра? Это не премьера, мы ее сыграли в том году. Это антрепризный спектакль, где играют хорошие актеры из разных театров, из театра Франкая, из Тюза, из Колеса. Вот. Це такий творчий експеримент? Да, це творчий експеримент. Це антрепризи, яку ми успішно граємо містами України і, в общем, і пользуємося спросом. Дуже цікаво подивитися вас в інших ролях, можливо, драматичних, бо коментарі під там якимись постами, ну, дуже зворушливі, кажуть: Дмитре, ми вас відкрили з іншого боку, з іншої сторони. Це якраз от те, про що я казала, заручник однієї ролі. Да? Да. Вас звикли сприймати як Тайсона, і вже, можливо, для себе відкривають в ролі там якогось драматичного героя, де ви можете і плакати, і співчувати. Плакать это несложно. Я считаю, что легче убедить зрителя, вот как бы его, як то кажуть, зворушити, но при этом не заплакать. Вот, Можливо, наверное, это сложнее. Можливо, визвати сльози у глядача. Да, не заплакавшие самому. Потому что плакать, ну, это как крик, плач, это голая эмоция, к которым мы выдаем всегда в жизни. Но это, мне кажется, слишком просто. Кожен актор свою роль переживає дуже глибоко. І для людей творчих професій потрібен відпочинок, Да. так чи інакше. Да. Відпочивати фізично, відпочивати морально, як кажуть, щоб мозок відпочив. Як відпочиваєте? Як розслабляєте? Я расслабляюсь спортом. Я люблю спорт. Я занимаюсь я хожу в зал, занимаюсь и кроссфитом. Летом вот я для себя открыл новый вид спорта, о котором ты прекрасно знаешь, это вейкбординг. Получаю огромное удовольствие и чуть-чуть травм. Ну, хто займається вейком, той знає, що це досить травматично, дуже Да. великий ризик. В тебе така професія, що ну, ти ризикувати не завжди можеш. Ну, я би сказала, не можеш собі дозволити таку порцію ризику, бо завтра може бути спектакль, Да, але это по-іншому точно. там не можна. Да. Когда я хочу сделать какой-то новый элемент, я должен быть полностью уверен, что я его делать готов. Вот вчера я катался, мне говорят: давай, делай рейли. Я говорю: я не готов. Я попробовал сделать в 2 раза, шмякнулся шваброй так пару раз и сказал: нет, я не буду. Давай, ты сможешь. Я говорю: нет, я еще не готов. Ну, я бачу, так, на Фейсбуці слідкую за вами, то ви і друзів своїх так підтягуєте. Да, ну, як то кажуть, знаєте, із театру. заражаєте Да. цим захопленням. У меня из театра есть один друг, Эдик Кихтенко. Вот если он будет смотреть, ему будет очень приятно. Он такой очень тяжелый на подъем в жизни. Его вот куда-то вытащить прям, ну вот сложно. Тут я ему говорю: Эдик, поехали на вейк. И он как-то так вот говорит: ну, давай, поехали. Он подумал, что он приедет, покатается один раз, скажет:
никак, не нравится. Покатался, как подсел, как наркоман на этот вейк. Вот. И мы с ним часто очень ездим кататься. В одному з інтерв'ю ви сказали, що одні з найулюбленіших акторів у вас – це, от я так примітила, Джим Керрі, Євген Миронов і Костянтин Войтенко. Костя Войтенко, это мой Це дружбан, ваш да. колега, Да. він теж знімається в сіткомі. Да. Ви так його відзначили. Так, Чего? это мой друг очень хороший, с которым мы вместе начинали, можно сказать, актерскую карьеру, вот работу в комедии. Он раньше начал чуть-чуть, он стал так популярным и медийным чуть-чуть раньше. Вот это друг мой, с которым мы прошли в паре, работая, не один проект, и он мне очень всегда помогал в моем развитии. Вот он меня вытаскивал всегда, подсказывал, как лучше играть, где лучше сделать акцент. Вот спасибо большое ему за это. Это мой лучший друг Костя Войтенко. Тобто ви йому на початку кар'єри ще заздрили? Нет, нет. Що він вже популярний медійний, ви никогда- так підкреслили, а ви ще поки що починаєте. Ничего страшного, ничего страшного. Всему свое время, все идет своим чередом. Я никогда никому не завидовал. Зависть — это очень плохое чувство. И даже белая зависть. Вот, я тебе завидую. Сделай что-то и добейся цели. Вот и не будешь завидовать тогда. Все в наших руках. В яких проєктах сьогодні ви задіяні? Не знаю, можно ли говорить. Вот, вот те, что уже вышли, те, что сейчас идут, это «Знай наших» на одном из главных каналов страны, ну, ваш не менее главный. Это «Слышишь шоу», это «Суперкопы». Я там играю маленькую роль, вот, но в первом сезоне, но ее все еще показывают. Центральная больница, я сказал, да? Ні, Только от щойно что. Да, сказала. центральная больница сейчас идет, кстати, повтор. Показывают. Не буду говорить сейчас о продолжении этого проекта, но и отрицать не буду. Вот. Я ж по контракту имею право не отрицать. Яка доля Тайсона чекає його в наступному сезоні? Як він зміниться? І ви разом з ним. Я как сказал, что этот проект будет выходить в новом формате. Вот. Образ, наверное, останется тот же, но изменения по карьерной лестнице будут. Но пока что я об этом говорить не могу. Пусть это будет сюрприз для зрителей и для вас. Як актор, на які творчі експерименти, можливо, досить ризиковані, ми вже так про ризик почали говорити, ви готові піти? Ну, смотря что называть экспериментом. І дивлячись, скільки це коштує. Ну, не всегда все зависит от денег, особенно в нашей профессии. Все, что связано в кино, да, может быть, это связано с деньгами напрямую. В театре нет. В театре, как правило, денег нет. Хочу сыграть очень в спектакле. Это нашумевший спектакль «Ladies Night». Это одесские актеры, это одесский театр мускомедии. Там они его играют, но это сборник, по-моему, актеров из разных театров. Вот. Там в этом спектакле актеры оголяются полностью. Я не эксбиционист, но я этот спектакль видел, и мне он очень нравится. Я считаю, что, не считаю, думаю, надеюсь, что я когда-нибудь в него попаду. Продюсеры проекта этого я хочу, но мне нужно еще немножко подрасти. Физически. От постановки Віктюка, вони теж такі досить відверті. Да. Ну, не хочу. Чого? Зачем Більшість, воно не надо? я думаю, що багато акторів, які мріяли б зіграти і попрацювати з таким майстром, як Роман Віктюк. Но меня никогда к нему не тянуло. Никогда, никогда. Вот где бы... Вот когда-то я считал, что я хотел работать в театре Вахтангова и в театре нации. Когда я посмотрел там спектакли, не в обиду сказано всем здесь, я вышел с театра и подумал, а чем я занимаюсь в Киеве вообще? Вот. Но это было тогда, я был молод, глуп.
свеж. Вот сейчас я вот еще раз говорю, что все в наших руках. Ви завжди задоволені результатом Нет, нет, как правило. продукту, де ви працюєте? Там кіно, театр? Нет, нет. Как правило, я недоволен. Есть какие-то вот моменты, когда я говорю, здесь хорошо сделал, здесь хорошо. Я даже уверен, что я буду смотреть, когда это интервью, я буду говорить, что я намолол. Может, надо было быть чуть-чуть собраннее или, наоборот, расслабленнее или сконцентрированнее, а то и язык как помело. Бла-бла-бла-бла. Всім завжди цікаво, що відбувається за кадром. Якісь цікаві моменти, такі, які не входять в шоу, які глядач не може спостерігати, сидячи в залі, а за лаштунками там якісь сварки, я не знаю, що. І потім виходять актори на сцену, і вони друзі, Да. не розлий вода. Ну, блин, как раз вот в проекте «Сыши Шоу» я считаю, что если сделать этот бэкстейдж, это видео всяких тупых моментов, неудач со съемок, то получился бы, наверное, полный метр. Вот. Но никак почему-то у нас до этого руки сделать это не доходят. Ви знаєте, є зараз така модна тенденція фільм про фільм. Да, да. Це Вот якраз про це. я считаю, что если мы это сделаем, то зритель получит огромное удовольствие. Они нас увидят совершенно с другой стороны. В театре много курьезов бывает, когда актер или партнер забывает выйти на сцену, и тебе приходится выкручиваться. Или еще раз громче говорить реплику, на которую он должен выйти. Вот. Или ты срываешься со сцены, убегаешь за кулисы, не знаю почему, но надо вызвать актера, забегаешь в гримерку, быстро на сцену, что ты делаешь, быстро на сцену. И потом выходишь воздушный, как будто бы ничего не случилось. И она бежит. Это бывает, кстати, часто, очень часто и во всех театрах. Потому что меньше надо базарить за кулисами. Актор театру та кіно Дмитро Соловйов сьогодні був у часі Сови на Хрещатику 26. Я дякую вам за гарний позитивний настрій. Навзаєм. Ми чекаємо нового театрального сезону, нового телевізійного сезону, де ви будете брати участь. Ми, можливо, кожен з нас відкриє вас з нової сторони. Вас издаст. Так. А в свою чергу хочу наголосити, що посміхайтеся, це подовжує нам життя. Гарного вечора.